Что это такое? Что? Вот это вот что такое? Вот это вот что такое? Это подоконник. Околодник. Под окном что находится? Околодник. Подоконник. Околодник. Подоконник должен быть вровень со стенкой. Да, вровень должен быть. Или он должен немного выпирать? Выпирать должен, да. Так он должен быть вровень со стенкой. Да, начальник, Или вровень. должен выпирать немного? Выпирать надо немного. Я говорю, как лучше будет, вровень со стенкой или чтобы вы...